Привет, друзья! С вами я, Евгения, и наш канал Семейный Handmade. Сегодня я хочу вернуться к теме организации и хранения и сделать универсальный мини-комодик из бумажных трубочек. Работа эта совсем не сложная, а в результате вы получите очень нужную, полезную и красивую деталь интерьера. Не будем больше тянуть, давайте приступим к работе. Нам понадобится какая-то нескользкая поверхность. У меня это самовосстанавливающийся коврик, но можно работать и просто на столе. Длинная спица для скручивания трубочек. У меня это металлическая опора для растений диаметром 3 мм. Клей ПВА. Лучше использовать универсальный или строительный, перелив его в тюбик от канцелярского клея. И самое главное, что нам понадобится, это бумага для трубочек. Можно использовать журналы, тетради или даже обычную офисную бумагу. Чем плотнее бумага, тем, соответственно, крепче получатся трубочки. У меня было два журнала с листами чуть тоньше офисной бумаги. Их я и решила использовать. Но, повторюсь, использовать можно абсолютно любую бумагу. Берем спицу и скручиваем трубочку. Лист можно скручивать как по горизонтали, так и по вертикали. По вертикали трубочки получатся длиннее. Но проверяйте свои листы, в какую сторону их удобнее будет скручивать. Мои листы было удобнее скручивать по горизонтали. Старайтесь скручивать лист равномерно, чтобы трубочки получались одинаковыми с двух сторон. Мы не будем наращивать трубочки, поэтому нам не нужно делать один край уже, а другой шире, как это делается для плетения. Край листа смазываем ПВА и докручиваем трубочку. Немного прокатываем ее вперед-назад, чтобы клей схватился. Снимаем со спицы и проделываем все то же самое со всеми остальными листами. На весь комод у меня ушло порядка 150 трубочек. Возможно, некоторых это количество напугает, но на самом деле трубочки крутятся очень быстро. Если вы будете крутить трубочки из журнальных страниц, то их удобнее крутить по вертикали. И чтобы трубочки получались аккуратными и ровными, начинайте их скручивать от места отрыва страницы. Мне показалось удобным сначала немного подгибать неровный край, а уже после этого скручивать. Так трубочка закручивается равномерно. Но вы поэкспериментируйте, вдруг вы найдете более удобный способ. Журнальные трубочки получаются чуть тоньше и чуть мягче, но на итоговой прочности органайзера это не скажется. После того, как трубочки будут накручены, переходим к сборке. Берем трубочку, промазываем ее ПВА и склеиваем со второй трубочкой. Дальше наносим ПВА на вторую трубочку и приклеиваем к ней третью. И так собираем из трубочек полотно. Склеивать сразу больше 4-5 трубочек неудобно, они начинают распадаться. Поэтому я сначала склеиваю по 4-5 трубочек вместе, а дальше уже эти собранные части склеиваю между собой. Для основы органайзера нам нужно собрать 3 заготовки. Одна состоит из 30 трубочек и по ширине равна 19 см. Две другие одинаковые, шириной по 12,5 см и собраны из 19 трубочек каждая. Все 3 заготовки нужно оставить до полного схватывания клея. Я оставила на ночь. После высыхания клея все заготовки становятся очень прочными. Теперь собранные полотна нужно подровнять по краю. Сначала я делаю надрез канцелярским ножом, а дальше обрезаю ножницами. Так край получается ровным и аккуратным. В итоге длина заготовок, она же высота, у меня получилось 20 сантиметров. Собираем из 3 заготовок основу комода органайзера в виде буквы П, где самая большая заготовка – это задняя стенка, а 2 одинаковые детали – это боковины.
Сначала мне показалось удобным собирать все части стоя, но потом я поняла, что органайзер получится ровнее, если его собирать все-таки лежа. Просто подоприте чем-то боковинки, чтобы они не заваливались. Дополнительно промазываем ПВА все внутренние стыки и опять оставляем комод до полного высыхания клея. Пока основа органайзера сохнет, займемся следующими составляющими. Нам понадобится 30 трубочек, и их нужно будет разрезать на две части. Одна часть должна получиться чуть больше 14 см, а вторая чуть больше 6 см. Запас нам нужен для выравнивания краев. То есть после выравнивания полотна из трубочек должны быть равны 14 и 6 см. Все 30 трубочек по 14 см склеиваем вместе. А 6-сантиметровых трубочек нам понадобится только 18 штук. Их тоже необходимо склеить в единое полотно. Оставшиеся 6-сантиметровые трубочки нам не понадобятся. Берем еще 18 трубочек и склеиваем их между собой. Все заготовки оставляем до полного высыхания клея. Основа комода органайзера высохла. Из картона я вырезала прямоугольник размером 20 на 12 см. Точнее, я вырезала 3 прямоугольника и склеила их на полимерный клей в единую деталь. Это будет дно органайзера. Приклеиваем П-образную основу к картонному прямоугольнику. Дополнительно промазываем ПВА все внутренние стыки. Находим середину на задней стенке, то есть отсчитываем 15 трубочек от края и проводим по картонному дну перпендикулярную прямую. Приклеиваем по этой прямой нижнюю перегородку. Это та заготовка, которую мы собирали из 6-сантиметровых трубочек. И не забывайте дополнительно промазывать все стыки. Деталь, которую мы собирали из 18 длинных трубочек, подравниваем по краям и подгоняем по ширине органайзера. Это будет перекрытие для следующего яруса. Кстати, по поводу прочности трубочек. Если честно, я не ожидала, что трубочки, да и вообще весь органайзер в целом, получатся настолько крепкими. Все заготовки я подравнивала ножницами, прикладывая немалые усилия. В следующий раз я все-таки буду использовать журнальные трубочки, и думаю, с ними будет работать чуть проще. Чтобы деталь перекрытия приклеилась ровно, обязательно проверьте высоту ниш слева и справа. Промазываем ПВА все стыки с верхней стороны и оставляем органайзер до полного высыхания клея. Из оставшейся детали нужно сделать вертикальную перегородку. Подравниваем ее по высоте и вклеиваем, отступив от края 9 трубочек. Пока органайзер сохнет, сделаем фасады для будущих ящиков. И еще одну деталь перекрытия. Для детали перекрытия нужно склеить вместе 9 трубочек.
Для фасада длинного ящика 10 трубочек, а для нижних фасадов ящиков разрезаем 10 трубочек пополам и склеиваем их в 2 одинаковые детали. Деталь для перекрытия подравниваем по краю, выравниваем по ширине и, отступив от первого перекрытия 6 см вверх, приклеиваем на ПВА. Удобнее всего сначала прочертить линию приклеивания, затем промазать ее ПВА и только после этого вклеивать деталь на место. До верха органайзера должно остаться 7 см. Обязательно перепроверьте высоту ниши слева и справа. И промажьте ПВА все стыки с верхней стороны. Во все 3 ниши я буду делать ящики. Фасады для них уже подготовлены, осталось собрать их самих. Из картона вырезаем все составляющие. 2 прямоугольника со сторонами 11 на 8,5 см – это донышки. 4 прямоугольника 11 на 5 см. И 4 прямоугольника 8 на 5 см. Это боковины. Из этих заготовок нужно собрать 2 одинаковых ящика размером 11 на 8,5 см и глубиной 5,5 см. Для прямоугольного ящика нужно вырезать одну деталь размером 18,5 на 5 см, это донышко, 2 прямоугольника 18,5 на 5 см и 2 прямоугольника 5 на 4,5 см, это боковины. Но каждый ящик примеряйте дополнительно по месту, чтобы он точно вошел в нишу. Все заготовки я склеивала из 2 картонных частей, чтобы они получились потолще. Все детали я склеивала с помощью полимерного клея. Вставляем ящики в ниши и на полимерный клей приклеиваем фасады. Фасады предварительно тоже нужно подровнять по месту. Для верхней полочки я решила сделать невысокий ограничитель, склеив 3 трубочки вместе и подогнав их по ширине. Этот барьерчик защитит предметы, лежащие на полочке, от случайного скатывания. А еще я планирую использовать эту полку как подставку для телефона. Осталось задекорировать трубочками верхний край, иначе органайзер смотрится несколько неопрятно. Трубочки можно приклеить в стык или срезать края под 45 градусов. Это уже на ваше усмотрение. Наш комод-органайзер собран, и его можно покрасить. Я решила использовать акриловую фасадную краску цвета мятный чай. Но потом я немного подкорректировала оттенок, добавив в него зеленой и золотой краски. А еще я вам советую сначала комод загрунтовать белым акриловым грунтом. Иначе придется наносить очень много слоев краски, чтобы перекрыть все надписи и рисунки на трубочках. Обычной прямой кисточкой прокрасить все ниши почти нереально, поэтому я согнула кисть примерно под 45 градусов, зафиксировала сгиб изолентой и уже вот такой усовершенствованной конструкцией прокрасила все труднодоступные места. Пока я крашу комодик, вы можете поставить лайк этому видео, написать какой-нибудь комментарий и подписаться на этот канал, если до сих пор этого не сделали. Мне будет очень приятно. А вы не пропустите мои новые мастер-классы. А если вы уже давно подписаны на меня и вам нравится то, что я делаю, и вам бы хотелось как-то поддержать меня или выразить благодарность, то вы можете оформить платную подписку на Boosty на мой канал. И всего за 200 рублей в месяц вы получите еще больше интересных идей, подробные текстовые версии всех моих мастер-классов с фотографиями рабочего процесса и шаблоны ко всем поделкам. А еще у вас появится шанс получить от меня какой-нибудь подарок.
Большое спасибо всем тем, кто уже поддерживает меня на Бусти. Благодаря вам на этом канале продолжают выходить новые мастер-классы. Ссылку на мой Бусти канал вы найдете в описании под этим видео и в закрепленном комментарии. Возвращаемся к комоду. На ящике нужно сделать ручки. У меня были готовые, но можно использовать для этой цели бусины, пуговицы или даже сделать ручки все из тех же бумажных трубочек. Если будете делать такие же ручки, как у меня, то я советую сначала сделать под них разметку, дальше шилом наметить отверстие под крепление, сами ручки промазать полимерным клеем и только после этого вкручивать маленькие саморезы в намеченные шилом отверстия. Так ручки будут держаться крепко и надежно. Мне показалось, что комоду не хватает ножек, и их я решила сделать из 4 больших деревянных бусин. Смешав коричневую краску с золотой, я покрасила все бусины в получившийся бронзовый цвет, а заодно подкрасила на ручках саморезы, чтобы они не так сильно выделялись. Ножки можно просто приклеить на полимерный клей, но для надежности я решила их тоже посадить на саморезы. Для этого отверстие всех бусин с одной стороны я немного расширила сверлом, чтобы шляпки саморезов уходили вглубь бусины и не царапали стол. Наш комодик готов, и можно полюбоваться результатом. Мне кажется, что такой нужный и полезный декор хорошо впишется как на рабочий стол, так и в коридор, или на кухню, или даже в ванную комнату. Лично мне очень понравилось работать с бумажными трубочками, а результат меня приятно удивил. Кстати, для интереса я взвесила комодик, и его вес оказался аж целых 750 грамм. То есть изделие получается тяжеленькое, прочное и очень устойчивое. Если вам тоже понравилась эта техника, пишите в комментариях, что еще вы бы хотели, чтобы я в ней сделала. Надеюсь, этот мастер-класс вам понравился, и вы узнали для себя что-то новое, полезное и интересное. И если это так, то лучшей благодарностью для меня, как и всегда, остаются ваши лайки, комментарии и подписка на мой канал. А на этом у меня на сегодня все. Я желаю вам всем всего самого доброго. Люблю вас всех и обнимаю. До скорой встречи. Пока-пока.